Так, барышни, солдаты, сейчас смотрим на меня. Хорошо. Шеренга, стой! Отдыхать! Поцелуй-ка меня, красавица. Или кали прямо в сердце. Все одно ты его погубила. Один поцелуйчик, красавица. Сука! Это я, сука! А когда я вас после 14-го года на себе раненых таскал, тоже сукой была, а? Ну, что вы думали? Ну, что за стыдобище? Ну, что мы тут, по-вашему, кувыркаться да тискаться приехали? Да мы воевать пришли. Вместе с вами землю нашу от немцев защищать. Ну, братцы. Ишь, сука, агитирует. Сука, и есть. Да мозги у тебя, дурью, заплыли! У всех у вас! Раз такую поганость позволяете, бабы за место вас воевать готовы, а вы охальничаете! Братцы, так это ж наша Бочкарева. Это же она меня из-под огня вытащила, и вон Панкрата. Панкрат! Панкрат, твою мать! Ты... Да тут-то я, тут-то. Значит так, братцы. Это баба своя, боевая. Не баба, а друг и товарищ. Я тебя помню. Тебе, небось, пудов 8 были. Добрый, братцы. Решили. К бабам топереча с уважением. Тем более они за это штыками голосуете. Только и вы, бабы, запомните. Решением солдатского комитета войны у нас тут нету. Нам домой живыми охота. А так, пожалуйста, гуляйте. Воздух у нас здесь добрый. Ты чё, сморчок, думаешь? Мы сюда из Петрограда на прогулку шли. Родину как ты просирать? Будешь супротив комитета вякать, получишь в харе свинцовую пломбу. Все, братцы, пошли, пошли. Батальон!
Вольно! Разойдись.